Всем здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. 2 марта, уже по сложившейся традиции, я решила поехать снова в свой родной Момский район на дальнюю поездку. Ровно год назад я уже ездила по данному маршруту Якутск-Хану и показала вам в предыдущих видео. А сейчас давайте маленько вспомним маршрут предстоящей поездки. Расстояние с Якутска до Момы 1300 километров по автозимнику. Дорога предстоит дальняя, и планируем, если все будет нормально, за 2 суток доехать до места назначения. До этого нужно перейти реку Лена, Мегино-Кангаласский район, Татинский район, Чурапчинский район, Тампонский, Аймяконский районы, и только потом добраться до пункта назначения. Начиная с Тампонского района, в пути будут встречаться несколько перевалов, такие как Черный Прижим, Заячья петля, Волчанский перевал, Брингадинский перевал. Далее предстоит ехать еще по бездорожью по реке Индигирка. Зимник Индигир – это транспортная артерия, служащая для осуществления северного завоза в отдаленные районы Якутии. С января до конца апреля. Всего 4 месяца лед Индигирки способен держать большегрузные автомобили. Заранее договорившись с местными водителями, мы собрались в одном месте, в гараже, все пассажиры, и собираемся в дальний путь. Перед длительной поездкой в холодное время года водители заранее заботятся о теплоизоляции автомобиля и устанавливают двойные стекла. Перед поездкой обязательно проверяют работу двигателя и аккумулятора, запасаются топливом. И вот, наконец, в 8 часов вечера 2 марта мы двинулись в дальний путь. Приближаемся к переправе федерального значения на трассе Р-504 по ледовому автозимнику Якутск-Нижний Бестях через реку Лена. Она официально открыта с декабря. Исходя из фактического состояния толщины льда, устанавливается грузоподъемность проезда автомобильного транспорта. Здесь общая протяженность ледового автозимника по реке Лене составляет около 12 километров. Река Лена – самая крупная из российских рек, чей бассейн целиком лежит в пределах страны. Также это крупнейшая река в мире, полностью протекающая в районе вечной мерзлоты. В 8:30 мы уже проезжаем поселок Нижний Бестях Мегино-Кангаласского района. В 10 часов вечера первая остановка в селе Тюнгулю. Посоветовавшись, решили все-таки перекусить перед дальней поездкой в кафе «Уют». Здесь очень хорошее меню, и цены тоже приемлемые. По этой причине многие автомобили делают остановку именно здесь. А вот и моя трапеза в виде горячих пельмешек, приготовленных по-домашнему. Перекусив, двигаемся дальше, проезжаем несколько деревень Мегино-Кангаласского района. В час ночи мы уже проезжаем Чурапчинский район. В 3 часа ночи остановились на заправке Татинского района Этеккёль. И тут нас ждала первая неприятность. Забарахлил тормоз. И пришлось сделать вынужденную остановку для ремонта. Хорошо, хоть поломка выявилась в
Там, где было еще много придорожных кафе и было где погреться. Приехали в Этекель. Так, большие грузы стоят на пятачке. Стоит. Машина ночует. Здесь мы встретили своих земляков, которые помогли нашему водителю с ремонтом автомобиля. Ночью температура воздуха опустилась больше минус 40 градусов. Из-за мороза смазка подшипника все время замерзала, и поэтому использовали газовую горелку. Закончив ремонт, в 6 часов утра двинулись дальше в путь. Отрезок пути между Якутском и Хандгой составляет 432 километра. Самый густонаселенный район Якутии. Проезжаем Дачинский район. В 40 километрах от Хандыги пересекаем по 5-километровому зимнику реку Алдан. Шестую по длине в России. Длина реки составляет 2273 километра. Оставляем преподношение духом реки Алдана. Поселок Хандыга. Супермаркет. В 9 утра 3 числа прибыли в поселок Хандыгу. Это административный центр Тампонского района. В советское время Хандыга процветала. Здесь добывали уголь и золото. Первоначально поселок был основан как распределительный центр ГУЛАГа. Именно здесь начинается печально знаменитая дорога на костях, ведущая в Магадан. Во время Второй мировой войны недалеко от Хандыги, в поселке Теплый Ключ, 70 километров, был построен аэропорт, активно использовавшийся для перегонки военных самолетов с Аляски на фронт. Здесь нас ожидала следующая задержка, где-то на 2 часа. На трассе велись рейды госавтоинспекции. Останавливали буквально все машины, поэтому очень затягивали дальнюю дорогу. Через 70 километров от Хандыги делаем остановку в Теплом Ключе, чтобы заправиться и перекусить в кафе.
Дальнейший путь пролегал по той самой Колымской трассе, которая много десятилетий назад была возведена руками тысяч и тысяч работавших здесь заключенных, сосланных в эти края со всего Советского Союза. Сегодня она имеет статус федеральной и связывает республику с Магаданской областью. С 1932 по 1956 год через исправительно-трудовые лагеря Колымы, Чукотки и северо-востока Якутии прошло около 1 миллиона заключенных. Через сотни километров на Колымской трассе начинаются прекрасные горные ландшафты, где можно любоваться ими на протяжении 200 километров в течение всего светового дня. Средняя высота гор около 1300 метров. Состояние дороги хорошее, так как последние 4 года проводится интенсивная модернизация дороги, а дорожные службы круглогодично занимаются чисткой и ремонтом дороги. Тампорукский перевал находится в 99-м километре северо-восточнее поселка Хандыга и в 39 километрах северо-восточнее поселка Теплый Ключ. Высота над уровнем моря 522 метра, разделяет долины рек Тампорук и Правый Тампорук. Участок дороги Колыма на перевале является одним из самых сложных. В 2007 году на перевале Хандыгский турклуб «Лидер» установил поклонный крест узникам лагерей, строившим дорогу в 40-е годы 20 века. Сделали остановку на том самом Теплом Ключе с незамерзающей водой. В прошлом году мы проезжали здесь днем, а на этот раз уже подъехали к Теплому Ключу к вечеру, когда уже солнце садилось за горы. Конечно же, первым делом подходим к сакральному Сергея Коновязи, чтобы провести обряд преподношения духом дороги. Ну, здравствуй. Тут из Охотского моря Нагаева. Лестница такая. А тут смотрите, сколько монеток. 50-60 градусов мороза. Как видите, не замерзающая вода. Здесь не замерзаем. Здрасте. Нет, конечно. Загадав желание вернуться еще раз на это место, набрав воды в дорогу с ключевой воды, мы двинулись дальше в путь. На этом горном отрезке по пути по трассе нет ни одного населенного пункта, лишь редкие базы дорожников. Мы проезжаем черный прижим. В прошлом один из наиболее узких и опасных горных участков федеральной автодороги Колыма. Он был вручную вырублен в скале на высоте 120 метров над рекой Восточная Хандыга. Длина черного прижима 914 метров. С одной стороны над дорогой нависала постоянно осыпающаяся скала, а внизу ущелье и река. Многочисленные мелкие выходы грунтовых вод с верхового откоса пересекали дорогу и при замерзании в ночные часы образовывали наледи.
создающие аварийную обстановку на дороге и опасность соскальзывания машин с дороги и падения их с обрыва в реку. До 2014 года ширина полотна в этом месте не превышала 4 метра. С одной стороны гора, с другой пропасть, в которую нередко падали автомобили. Чтобы пропустить встречную машину, приходилось двигаться назад до ближайшего кармана. В 2014 году была закончена реконструкция этого участка, и новая дорога проходит намного выше старого. Теперь черный прижим уже не так опасен для проезда. С Тампонского района плавно переходим в Аймяконский район, полюс холода, с красивыми горными пейзажами. От Хандыги до ближайшей придорожной заправочной станции Кубемек-Куба с придорожным кафе примерно 319 километров при скорости движения 60 километров в час. В 8 часов вечера мы добрались до заправочной станции Кубеме. Здесь есть Wi-Fi и мегафон, поэтому можно поговорить со своими родственниками и дать о себе знать. Дальше едем уже в темноте по горным местностям, переходим в Брюггандинский перевал, который находится на высоте 1182 метра над уровнем моря, 788 километров дороги Колыма. Это водораздел между бассейнами рек Брюгганде и Большой Селерекан. После Брюггандинского перевала проезжаем Ольчанский перевал, который находится на высоте 1183 метра над уровнем моря. Длина Ольчанского перевала 27 километров. Это самый длинный перевал, расположен в 41 километре от поселка Уснера. Его строительство началось в 1950 году. Водораздел рек Олчан и Эберхая-Урях. И вот уже затемно мы доехали до поселка Уснера, административного центра Аймяконского района полюса холода. Уснера – ключевой населенный пункт на трассе. Поселок находится практически посередине трассы между Якутском и Магаданом, и отсюда отходит зимник по Индигирке к северным поселкам Хану, Белая гора и Чукурдах. Дальше Уснеры мы уже спускаемся на реку Индигирка, и уже отсюда начинается автозимник дороги Арктики. И уже отсюда везут грузы по Индигирке дальше на север, к приискам и к поселкам Тебюлях, Хану, Кебергене, Белая гора и до самого Чукурдаха. Проезжаем мимо заброшенного прииска Золотарей. А вот и граница Момского района. По Индигирке летом существует навигация только отдельными участками. Летом от Уснеры можно доехать по воде не ниже Тебюляха. Дальше река входит в тесное горное ущелье хребта Чирского. Длина Индигирки составляет 1726 километров. Площадь бассейна 360 тысяч квадратных метров. В Индигирку слева впадает довольно большой приток Иняли, а почти напротив справа впадает река поменьше, названием Еченка. На этом участке начинала выходить наледь, и нам нужно было как можно быстрее пройти этот участок пути, пока не было сильно глубоко. Наледь здесь образуется, когда поверх льда начинает выходить вода. И сложность ситуации зависит от того, насколько много воды вышло, какой глубины и какие площади занимают эти наледи. Глубина воды составляла
где-то около 50 сантиметров. Мы буквально плыли по воде, но наледь только-только начинала заливать, поэтому мы беспрепятственно проехали этот участок. Наледь местами хотя и замерзает, но продолжает занимать все большие площади. В нашем же случае повезло, можно сказать, потому что вышедшая за неделю наледь успела замерзнуть, а это только начинало заливать. Поэтому мы успели спокойно пройти этот участок. Но тем не менее длина вышедшей воды составила около 500 или даже больше метров. Затем более проблемные участки решили объехать по объездному пути по берегу. Еще одно препятствие, кроме наледи, здесь каменистые местности. Большие валуны очень мешают движению транспорта, да еще и от сильных ветров очень часто заметают дороги. Вот, наконец, выбрались на твердую поверхность и какую-то часть пути пройдем по берегу. По объездной снова выехали на реку Индигирку. Километровой ширины. В летнее время скорость течения на отдельных участках может составлять до 15-30 км в час. В путешествие я отправляюсь в марте, в начале марта. Это самое оптимальное время, чтобы не замерзнуть и не купаться в многочисленных наледях. Температура в это время составляет от минус 10 до минус 20 днем,
но ночью тоже может опускаться до минус 35-45 градусов. Каждый год река и ручьи замерзают по-разному. Во время ледостава река замерзает неравномерно. На участках с быстрым течением лед постоянно ломает и зашуговывает, образуя заторы от оторванных ледяных припоев. Но за последние годы дороги зимников заметно улучшились. Постоянно дежурят дорожники, и трактора выравнивают и расширяют дорогу. Помогают автотранспорту, попавшему в беде с борьбе с природными стихиями в виде наледи или когда замело дорогу сильными ветрами. И вот впереди Индигирская труба. Там река входит в узкое и суровое ущелье среди гор хребта Терского, где бушуют грозные и непроходимые пороги летом. Но когда проезжали мы, дорога была замечательная. Именно здесь самые суровые и труднопроходимые места на реке, но здесь же и самые красивые. На этом участке длиной около 30 километров высокие горы будто загоняют реку в тесное ущелье, где она всей своей мощью пытается пробиться сквозь эту каменную преграду. Горы здесь настолько тесно встают, что кажется, будто реке некуда дальше течь. Летом на реках здесь полно грозных порогов, которые лишь немногие из местных жителей рискуют преодолевать на своих моторных лодках, да и то лишь тогда, когда уровень воды благоприятен для этого. Даже для спортивных туристов на специальных средствах сплава эта часть реки представляет определенные трудности и опасности, поскольку сейчас самый активный период северного завоза по всей длине автозимника очень часто попадаются большегрузные машины. Несмотря на природные трудности автозимника, с восхищением можно наблюдать потрясающие виды на горы. Это место местные называют Анка, то есть в переводе с якутского «дверь». Это то самое место, где река входит в тесное ущелье хребта Терского, где летом бушуют грозные и непроходимые пороги, а зимой образовываются ледяные торосы. Несмотря на суровость этого участка, в нем тоже есть свои красоты. Особенно хорош Маджугайдах, небольшой ливый приток Индигирки, еще почти в самом начале трубы. Проезжая мимо местности Маджугайдах, можно увидеть удивительные гранитные останцы на вершине хребта. Ущелье состоит из 3 отрезков. При входе в ущелье река выше, имеющая ширину в 1,5 километра, сужается до 200 метров. Склоны крутые, порой отвесные. Русло реки здесь извивается. Для плавания летом этот участок реки опасен. Река прижимается то к левому, то к правому борту, из-за чего можно удариться об обрывистый берег. Русло местами преграждают пороги, шиверы, обвалы скал. На этом участке глубина реки не одинаковая, местами глубже 10 метров. Случаются обвалы скалистых выступов, особенно в ненастную погоду. Поэтому здесь во время автозимника тоже самые проблемные участки с выходом на леди. Постоянные сильные ветра здесь заметает дороги так, что невозможно проехать автомобилем. Поэтому в этих местах постоянно дежурят трактора дорожников дороги Арктики. Еще одно препятствие на горных реках северо-востока Якутии – это ледяные вздутия. С наступлением зимы толщина ледяного покрова увеличивается с каждым днем. В воде подо льдом становится тесно. Когда водяной поток больше не может найти путь через давленное льдом русло, начинает появляться вздутие. Бугор растет настолько, насколько позволяет ему способность льда к изгибу. Затем происходит взрыв, и ледяные глыбы разлетаются на довольно приличное расстояние. После взрыва на поверхность вырывается вода.
Когда давление падает, вода замерзает, и процесс может повторяться еще несколько раз. Каменистые местности тоже с трудом преодолеваются, особенно маленькими машинами. Проезжая мимо машины, буквально недавно вытащенной из наледи. Сделали остановку для фотосессии и полюбовались красотами местной природы. Жена застряла. Мы единственные девочки в машине. Это наш город. После того, как река вновь выйдет на простор из тесного ущелья Индигирской трубы, она еще какое-то время никак не может успокоиться. Самый серьезный порог Кривун остается напротив правого притока Кюллях-Мустах. Примерно в 10 километрах ниже Кривуна слева в Индигирку впадает река Чебагалах. Здесь, наконец-то, долина реки существенно расширяется, и отсюда открываются потрясающие виды на горы Порожного хребта, одного из многих глобальной горной системы хребта Черского. Именно Порожный хребет и является препятствием на пути Индигирки, которое она успешно преодолевает. Но от устья Чебагалаха горы Порожного хребта уже не воспринимаются как препятствие, а воспринимаются как украшение дальнего плана. И вот поднялись на долгожданный берег Момского района, проезжаем мимо местности Чыгынырдах и приближаемся к поселку Саболох к 5 часам вечера по местному времени. В этот раз мы поселок Саболох проехали, не останавливаясь. Проехали участок Кумаксысы, и в 8 часов 30 минут по местному времени мы прибыли до пункта назначения, до села Хану, административного центра Момского района. На этой позитивной ноте я завершаю свой рассказ. Всем спасибо за внимание и до новых встреч. Всего вам доброго. Не забудьте подписаться на канал.